дурацкий каприз, не иначе как блажь, свой больничный продлить на полвека и шагнуть с неба вниз в роковой пилотаж, превращаясь дождем в человека. Захотелось любви, захотелось, как все, чтобы сердце от страсти горело. И в объятиях судьбы на шершавом кресте дать распять свое бренное тело. Не в беспечный отрыв, ни в запой, ни в загул, не б обжечься, а жадные губы. И в тебя, как в обрыв, до сведенности скул и до сладкого стона сквозь зубы. Сном в звенящий рассвет твое тело украсть, укрывая ногою крылами, чтобы влажно в ответ пролилась твоя страсть, чтобы руки сплетались с руками. И навстречу, как в крик, все на свете забыть, отдаваясь безумию тела. И понять в этот миг, вот что значит любить, безрассудно, неистово, смело. И уставшим уснуть, прижимая к груди свой случайный осколочек счастья. Мне пройти этот путь от зари до зари, до последнего в жизни причастия. А когда нас найдут, скажут тихо, пора, нам всегда есть куда возвращаться. Попрошу, ведь поймут, и решусь навсегда, я от крыльев своих отказаться. Выпускала. Товарищи, нет лишнего билета? Всех выпустила, а сама не успела. Потом она пришла в себя. Все говорила, все волновалась, как у вас там. У вас нет лишнего билета? Она еще долго жила, 2 часа. И просила вам передать, что главное выдержка. Я пойду. Лишнего нет?